Люди так не похожи, разные их пути, но ты пришел в этот мир не один. Люди ведь знать не могут, что ждет их впереди, но ты пришел в этот мир не один. И когда мы ищем ответы, поднимая взгляд в небеса, слышим их голоса. Это люди вновь и вновь ищут на земле любовь. Нас миллионы вдалеке от берегов, верят, что найдут любовь. Нас миллионы. Ты не опустишь руки и не сойдешь с пути. Ты пришел в этот мир не один. И когда мы ищем ответы, поднимая взгляд в небеса, слышим их голоса. Это люди вновь и вновь ищут на земле любовь. Нас миллионы вдалеке от берегов, верят, что найдут любовь. Нас миллионы. И когда мы ищем ответы, поднимая взгляд в небеса, слышим их голоса. Нас миллионы. Не один, не один, не один, не один, не один. Нас миллионы. Не один, не один, не один, не один, не один. Нас Ну что, друзья, как настроение? Как вы? Слушайте, что-то на вас это совсем не похоже. Уфа, давайте пошумим. Уфа! Ну что, самые красивые, самые хорошие собрались сегодня вместе. Погнали! Yeah.
Дорогие братья и сестры, дорогие соотечественники, ассаляму алейкум ва рахматуллах. Мир вам, милости Всевышнего и добрых дел, счастливой жизни. Где мы сейчас? В Уфе, столице Башкортостана, республики, которая сердце всей нашей огромной бескрайней отчизны. А день сегодня пятница, благословенный день. В этот день пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, говорил, это величайший день, но этот день завершения недели, судный день, будет в пятницу. А сегодня солнце светит, день начался. У нас еще благословенный праздник этой ночью начался, день покаяния. И мы все здесь собрались, потому что мы не волки-одиночки, мы люди, дети Адама и Евы. Где бы ни жили, к какой бы конфессии ни относились, мы разные. Этим Всевышний доказывает свое могущество и силу. И когда мы вместе, мы тоже сильны. Морозно, но весна пришла. Так? Поэтому веселимся. Поем, если надо, и спляшем. Но плясать пока некогда. Когда весна приходит, все оживает. Не только щепка радуется, все люди, вся природа, весь мир. И мы прекрасно знаем, когда приходит весна, нужно очищать. Сердце радуется, поэтому грязи мы не потерпим. Ни дома, ни на улице, ни во дворе и ни в стране. Всегда, когда приходит весна, устраиваем субботники. Общие, всем миром. Сегодня мы собирались тут поддержать наши братья и сестры, которые живут и в Луганск, и в Донецк, и в Киев, и в Харьков. У каждого из нас там есть друзья, родственники, которые сегодня находятся в напряженном времени из-за нашей спецоперации. Мы сегодня молимся, чтобы спецоперация достигнула своей цели быстро, и мы смогли обратно, мы тут, они там, дальше жить, как одна большая дружная семья. Среди которых общественные деятели, врачи, артисты, военнослужащие, все те, кому не безразлична судьба нашей Родины. Давайте приветствовать! Дорогие друзья, дорогая столица, глава Республики Башкортостан Ради Фаридович Хабиров! Дорогие друзья, мы сегодня собрались здесь, в Уфе, нашей столице. Приехали с разных городов, с разных сел. Приехали люди разных возрастов, разных религий, разных национальностей. Приехали за тем, чтобы поддержать нашего президента Владимира Владимировича Путина, поддержать нашу страну, поддержать наших воинов. Сегодня наши парни защищают нашу страну, борются с нацизмом на Украине, защищают жителей многострадального Донбасса. К сожалению, есть потери. Есть потери в нашей республике. Я сейчас только приехал с Чешминского района, где мы проводили последний путь героя, майора-танкиста Ильгиза Усманова. Это не первые мои похороны наших ребят. И вы знаете, невыносимо больно смотреть на родителей, которые хоронят своих ребят, хоронят своих детей. Невыносимо больно смотреть
на детей плачущих, на жен. И мы сегодня должны сказать, что они становятся частью нашей семьи. И мы всех родных и близких погибших обязательно поддержим и пройдем по жизни рука об руку. А сегодня, в память о погибших ребятах, я прошу почтить их память минутой молчания. Наши ребята сегодня на Украине. Им очень тяжело. И им сегодня нужна наша поддержка. Слова поддержки, слова веры в них. Слова, что мы их ждем домой невредимыми и живыми. И мы верим, что они победят. Поэтому сегодня мы все вместе должны им сказать: работайте, наши братья, работайте, парни. И вы знаете, что уже не раз я сам ездил эти годы на Донбасс, Донецкую Народную Республику, Луганскую Народную Республику. И меня связывает очень много и друзей, и людей, которых я безмерно уважаю за их мужество. Кстати, сегодня в нашей республике гостят ребята из одной маленькой школы села Петровская, Луганской Народной Республики. Школа номер 22. Но эта школа дорога нам тем, что эта школа носит имя Героя России Минигали Шаймуратова. И сегодня с нами здесь наш дорогой друг, директор этой школы, подчеркиваю, имени Минигали Шаймуратова, Гульназ Камиловна Серова. Здравствуйте, дорогие друзья! Слезы счастья душат меня сегодня, находясь здесь среди вас. Огромное счастье для наших детей побывать в вашей республике, увидеть замечательных людей, которые помогают нам на протяжении стольких лет. Благодаря помощи России, благодаря помощи вашей, башкирского народа, благодаря лично Радию Фаритовичу, мы сумели приехать сюда сегодня, чтобы наши дети тоже увидели немножко мирной жизни. 8 лет продолжается этот кошмар. Гибнущие дети, разрушенные дома, разруха во всем. Мы очень благодарны, что именно Республика Башкортостан первой откликнулась на нашу беду и прислала нам помощь. И начиная с 2015 года это продолжается регулярно. Помощь нам поступает постоянно. Огромное спасибо вам, друзья. Огромное спасибо, Ради Фаритович. От всех жителей Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, от учащихся и родителей Петровской школы номер 22 имени генерал-майора Шаймуратова. Огромное спасибо вам. Мирного неба. Мы надеемся на скорое завершение войны и победу русского народа. У нас в республике уже не раз был глава Донецкой Народной Республики. Очень честный и мужественный человек. Послушаем его. Друзья, уважаемый Ради Фаритович, большой привет братскому Башкортостану от Донецкой Народной Республики. Сегодня на нашей земле вершится история. С оружием в руках вместе с российской армией мы изгоняем нацистов из наших городов и сел. Мы сражаемся не только за Донбасс, но и за безопасность большой России. 80 лет назад на нашей земле била фашистов 112-я башкирская кавалерийская дивизия под командованием генерал-майора Минигали Шаймуратова. Герой России Шаймуратов пал смертью храбрых 23 февраля 1943 года, освобождая Донбасс. И мы будем всегда чтить его имя. Это наш общий герой.
от имени граждан Донецкой Народной Республики благодарю всех жителей Республики Башкортостан за помощь и поддержку Донбасса в этот трудный и решающий момент. Мы надеемся быстро восстановить наши города и села, чтобы в мирной жизни принимать вас как дорогих гостей. Мы знаем точно, наследники генерала Шеймуратова своих не бросают. Спасибо вам. Рахмат, Башкирия. Дорогие друзья, наверное, видели, за моей спиной находится колонна грузовиков. Это наш второй гуманитарный конвой, который мы отправляем в эти дни. И будет третий конвой, и четвертый. Потому что совершенно точно потомки генерала Шеймуратова своих не бросают. Разрешите мне дать старт движению конвоя. Конвой с любовью к братскому Донбассу. Счастливого пути! Бурные аплодисменты всех присутствующих! Нуждается. Громче, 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 Уфа! Пожелаем счастливого пути нашим ребятам! Я сегодня хочу всем вам, каждому из вас, который пришел сюда, по зову души поблагодарить, сказать спасибо, что мы сегодня все здесь пришли, объединенные одной судьбой, одной страной, сплотившиеся вокруг нашего национального лидера, нашего президента. И сегодня мы все говорим, мы за мир без нацизма, мы за Россию, мы за Путина. Спасибо, Ради Фаридович. Мы благодарим всю большую команду. Это еще не вся команда на сцене. Давайте поблагодарим бурными аплодисментами. Спасибо вам. Спасибо всем тем, кто помогает. Всем тем, кто поддерживает. Мы вместе. Это нужно знать, важно знать. И, конечно же, мы вместе сможем все. Благодарим вас, дорогие друзья. Провожаем со сцены этими аплодисментами.